Всех приветствую. У кого также колодки вот только вчера поменял, новые стоят и свистят. Когда тормозишь, они как будто поезд останавливается, такой свист есть. И не знаю почему, думаю, или от того, что новые колодки, или китайские колодки какую-то шваль закинули. Вот из-за этого они свистят. Неприятный такой звук. Особенно когда медленно едешь по пробкам, тормозишь, они свистят. Так-то не слышно, наверное, тут, а когда вот тормоз нажимаю, они свистят. Пассажиры тоже некоторые спрашивают, а это, говорит, нормально? Мы, говорит, доедем. Я говорю, да, говорю, доедем. Либо барабаны менять, уже они приехали, либо колодки такие уже китайские, свистящие. У кого так, если кто-то там отстранял причину, напишите, пожалуйста.